Сегодня вы на канале Зелёк, и сегодня я играю в 99 ночей. Сегодня я буду с какими-то чувачками играть. И там вот так вот все и начинается. Получается, мы будем сейчас вчетвером. Да? Понятно. Начинай. Продолжаем. Поехали! Я отпугиватель, ребята. Потому что я только начал играть. Ну, не только, а нормально так. Но надеюсь, мы в этот раз не умрем. Как я играл с подписчиком, и мы умерли. Получается. Кто всегда бегает спринтом, тот подпишитесь на моё. Погнали. Прокачивать костер. Да ну, уже второй. Третий уровень. Я пошел искать сундук, ребята. О, я уже его вижу. Он тут. Фонарик у меня не надо, потому что я отпугиватель. Опа. Собираем. Сейчас пойдем. Опа. И лутаем, ребята. Опа. Да ну, ребята, револьвер из-под... Да господи, почему моя команда всегда невезучая? Всегда. Не понял. Где мой револьвер? Я его что, не взял? Ну, пойдем проверим, ребята. О, я знаю уже, где второй сундук. А, вот револьвер. Я револьвер. Так, берем стулец, потому что он хороший для костра. Но это для меня. Конечно. Ну вообще, ребята, с первой пытки уже здесь выпадет копье. Да, блин, опять револьвер. Я только патроны соберу. Хотя, может, кому-то другому. Вот. Завтра будем спасать ребенка, ребята. Бежим. А пока что бежим домой. Прыг-скок. Прыг-скок. Право, лево, папа. Да, ребята, вот это вот мы играем. Первый день у меня уже револьвер. На второй день я буду спасать ребенка. Ждем. А пока все ждется, нужно добывать дерево. Это всегда все главное. Я не заметила, я уже добыл. И, кстати, ребята, сколько у вас процентов зарядки сейчас на телефоне? Пишите в комментарии, замечу. Динь-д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 инь
случайно фонарик включил и испугался. Почему-то. Ну, мне помогли. Сейчас я отнесу, пойду добывать кровь. И думаю, что мне выпадет копье. Пойду фигарить волка, чтобы выпала шкура волка. Я тебя вообще-то загасил. Знаете, почему я просто так не стреляю с револьвера? Я всегда трачу все патроны на... Там, бывает волков, альфа-волк. Сейчас, подождите. Сейчас. Я вернулся, ребята. Добиваем волка. Берем кроличью лапу, потому что она выпала мне из второй пытки. И идем. Стоп, а куда я иду? Мой дом же там. Прыг, скок, прыг, скок. Берем хороший мешок всегда. И пойдем искать ребенка. Где мой малыш? Где он? Угу, понял. Идем вот туда, ребята. Я уже понял. Вот, я его вижу.